есть и в моем страданческом застое часы и дни ужаснее других. Их тяжкий гнет, их бремя роковое не выскажет, не выдержит мой стих. Друг, все замрет, слезам и умиленью нет доступа, все пусто и темно, минувшее не веет легкой сенью, а под землей, как труп, лежит оно. Ах, и над ним, в действительности ясной, но без любви, без солнечных лучей, такой же мир, бездушный и бесстрастный, не знающий, не помнящий о ней. И я один с моей тупой тоской хочу сознать себя и не могу. Разбитый челн, заброшенный волною на безымянном диком берегу. О, Господи, дай жгучего страдания и мертвенность души моей рассей. Ты взял ее, но муку вспоминания, живую муку мне оставь по ней. По ней, по ней свой подвиг совершивший весь до конца в отчаянной борьбе, так пламенно, так горячо любивший наперекор и людям, и судьбе. По ней судьбы не одолевший, но и себя не давший победить. По ней так до конца умевший страдать, молиться, верить.